Ясногорка Донецкой Народной Республики уничтожены 2 склада боеприпасов 107-й реактивной артиллерийской бригады и 46-й аэромобильной бригады Вооруженных сил Украины. Еще 2 склада ракет... Rusia menyatakan pasukannya menguasai kota Soledar di Ukraina Timur, akan tetapi Kiev mengatakan pasukannya masih bertempur di kota itu. Klaim tersebut disampaikan dalam laporan Kementerian Pertahanan Rusia tentang kemajuan operasi militer khusus di wilayah Ukraina pada Jumat 13 Januari 2023. Rusia mengklaim pada malam tanggal 12 Januari pembebasan kota Soledar telah selesai. Kemenhan Rusia menyampaikan penguasaan kota Soledar bisa tercapai karena serangan udara, serangan darat, serangan rudal, serta serangan artileri. Di sisi lain, juru bicara Komando Militer Ukraina Timur, Serhiy Serevchi, mengatakan kepada Reuters bahwa Soledar belum jatuh. Bos perusahaan tentara bayaran Wagner Group, Yevgeny Prigozhin, mengeluh karena militer Rusia yang mendapatkan pujian atas pertempuran di Soledar, sedangkan pasukannya tidak disebut. Сходу позиции Вооруженных сил Украины, заняв господствующие высоты и блокировали город с северной и южной сторон. Сосредоточенными на данном направлении силами и средствами радиоэлектронной борьбы российской группировки войск была подавлена система управления противника, а также сорвано применение украинских беспилотных летательных аппаратов. Комплекс реализованных российской группировкой войск мероприятий обеспечил успешные наступательные действия штурмовых отрядов по освобождению города Соледара. Только за последние 3 суток в районе Соледара было уничтожено более 700 украинских военнослужащих и свыше 300 единиц вооружения Вооруженных сил Украины. Вооруженными силами Российской Федерации продолжается проведение специальной военной операции. На Купянском направлении в результате ударов артиллерии Западного военного округа по подразделениям украинской 103-й бригады территориальной обороны в районах населенных пунктов Крахмальное и Берестовое Харьковской области уничтожено до 20 украинских военнослужащих, 3 боевые бронированные машины и 3 автомобиля. На Краснолиманском направлении огнем артиллерии Псковского соединения воздушно-десантных войск нанесено поражение подразделениям 80-й и 95-й десантно-штурмовых бригад Вооруженных сил Украины в районах населенных пунктов Григоровка и Серебрянка Донецкой Народной Республики. Общие потери противника на данном направлении составили более 40 украинских военнослужащих убитыми и ранеными, 4 бронетранспортера и 3 пикапа. На южнодонецком направлении в результате комплексного огневого поражения противника подразделениями морской пехоты Балтийского флота в районе населенных пунктов Полтавка и Успеновка Донецкой Народной Республики уничтожено более 20 украинских военнослужащих, 2 боевые бронированные машины и 2 автомобиля. Оперативно-тактической авиацией, ракетными войсками и артиллерией группировок войск Вооруженных сил Российской Федерации за сутки поражены 117 артиллерийских подразделений на огневых позициях, живая сила и военная техника в 105 районах. В районе города Запорожья и в районе населенного пункта Ясногорка Донецкой Народной Республики уничтожены 2 склада боеприпасов 107-й реактивной артиллерийской бригады и 46-й аэромобильной бригады Вооруженных сил Украины. Еще 2 склада ракетно-артиллерийского вооружения 28-й и 65-й механизированных бригад Вооруженных сил Украины, а также ангар с вооружением и военной техникой 108-й бригады территориальной обороны поражены в районах населенных пунктов Константиновка Донецкой Народной Республики, Новоивановка и Орехов Запорожской области. В ходе контрбатарейной борьбы уничтожены боевая машина реактивной системы залпового огня «Ураган» и 2 пусковые установки РСЗО «Град» в районах населенных пунктов Красный Лиман и Северск Донецкой Народной Республики, самоходная гаубица 2С1 «Гвоздика» и 3 самоходные гаубицы 2С3 «Акация» в районах населенных пунктов Гуляй-Поле и города Орехов Запорожской области. Также уничтожены 3 украинские гаубицы Д-20 в районах населенных пунктов Выемка и Делеевка Донецкой Народной Республики. Средствами противовоздушной обороны за сутки уничтожены 3 украинских беспилотных летательных аппарата в районах населенных пунктов Владимировка, Никольская Донецкой Народной Республики и Змеевка Луганской Народной Республики. Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожены 372 самолета, 200 вертолетов, 2876 беспилотных летательных аппаратов, 400 зенитных ракетных комплексов, 7495 танков и других боевых бронированных машин, 982 боевые машины реактивных систем залпового огня, 3820 орудий полевой артиллерии и минометов,
а также 8027 единиц специальной военной автомобильной техники. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.